Привет, вы с вами на канале Фанни Жасмина, и сегодня мы едем 24 часа в отеле. Мы пришли в отель, и я пью лимонадик. Напитки разные. Ты выбрала лимонад желтый. Очень сладкий. Что, у тебя челлендж начался? В отель и идем в квартиру. Идем в комнату. Давай посмотрим, какая у нас комната. Ну как вы быстро. Смотри, там надо прямо идти. Еще сказали, что здесь есть аквапарк. Аквапарк. Ну мы сейчас переоденемся и будем смотреть аквапарк, да? Да. И вам тоже покажем квартиру и все. Хорошо, давай. 21:51. Давай, открывай дверь. Да, смотрите. О, сразу телевизор смотреть. Да, сразу открылся. Ну что? Ну что? Прыгаем. Оба! Вон как Исмаил прыгает. Опа! Вот, традиция. Кто-то там спрятался. У нас за занавеской. Опа! Ку-ку, Жасмин. Открываем, смотрим, что у нас там. Сразу у нас лежать. Кто куда? Кто сюда? Ты что, спишь, что ли? Ну, пошли. Купаться. Купаться. Купаться мы идем. Давай, вот так ее. Пошли в аквапарк. Ух ты, а ты что изучаешь? Я увидела сокровище. Сокровище или карту отеля? Не знаю, что это. Ну, наверное. Ну что, давай посмотрим, что тут есть детское развлечение. Какое есть? Аквапарк. Аквапарк. Смотрите, какой большой аквапарк. Да. Итак, теннис, пляж. Ой, как там все успеть за сутки? Мне кажется, очень мало. Смотрите, какие-то горочки И здесь. горки там есть. И здесь большой аквапарк. А есть. еще, здесь просто бассейн. Мы собирались идти в аквапарк. Исмаил, в аквапарк. Дети, в аквапарк. Аквапарк. Исмаил. Ты не забыл, куда мы собирались? Пошли в аквапарк. Где этот аквапарк? Пойдем искать. Сказали, что в этой стране аквапарк. Мы нашли аквапарк. Подождите маму. Посмотрите, какой аквапарк. Ой, какой грибочек, Жасмина, иди под грибочек. Жасмина, смотри. Ай, грибочек. Пойдем ты на корабль. Маленький пират сейчас поедет с корабля. Вау! Ну-ну-ну, лягушки тебя запрыгали? Ой. Трубу, давай, Жасмина сейчас трубу поедет. Ой. Ой, трубу. Давай трубу. Вот она. Вот Жасмина нашла вот такого осьминога с дождиком. Ух ты. Все, Жасмина осмелилась. И такие, которые длинные. Сейчас она поедет на каких? Детские такие. Вот таких, детских начнем. Да, Пойдем. Ну все, мы поднялись. оранжевые. Оранжевую? Ну давай. На оранжевой? Боишься? Ух ты, Жасмина! У-у-у! Ну мы идем на другую сейчас. Я тоже скатилась, и мы идем на другую горку. И мы пришли вот на такие горки. Ой, они вот небольшие. Можно вот в такой трубе прокатиться. Желтый. Давай, Жасминочка, ты первая, а мы за тобой. Давай. Пока-пока.
Жасмина, мы едем? Вау! Ой! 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 Ой, Жасмина, ой! Ой, держись крепко! Крепко! Очень крепко держись! Все, приехали! Ты еще не проголодалась? Проголодалась? Ну, 24 часа в отеле, это же не значит 24 часа без еды, да? Да. Кушать пойдем скоро? Да. У меня бургер. Такие бургеры, наверное, вкусные. Бургеры, у тебя тоже бургер? Вот такие мы сделали себе бургеры сами. Еще мы будем кушать рыбку и пиццу. Вот такие 24 часа в отеле. Горячая. Горячая. Ням-ням-ням-ням. Спишь, что ли, уже? Ням-ням. Все, дети заснули, устали? Устали? Челлендж уже закончился? Тушка. Фуй, яй-яй-яй-яй. Исмаил. Это мы любим. Хватит спать, пошли в хамам. Хамам написано. Туркиш без хамам. Мы уже в хамаме. А что в хамаме делать надо, Жасмин? Здесь очень жарко, а вода холодная. Жарко, жарко, жарко. Что, банчики? Отдыхаем. Как 24 часа в отеле идет? Нормально? А где твой супер? А, вот твой супер, отлично. Уже ночь, мы все катаемся. Где Жасмина? Где Жасмина? Давай искать Жасмину. У нас как прятки получается. Вау, Исмаил полез по такой канатной, как на палубу, да? Смотри, как у тебя хорошо получается. А, Жасмина. Ой-ой-ой. Ой, провалился. Я ему помогу. Помогу. Давай, сейчас придет тебе сестра на помощь. Раз, два. Все, помогли. Ты, здорово. Мама, там дискотека.
играть еще? Да! А мне кажется, пора спать. Нет! Давайте в ванную спать. Раз, два, три. Фу, какой день, пора спать.